Лучше быть умным и иногда тупить, чем быть тупым и постоянно умничать. Человек похож на мяч. Либо делает свое дело, либо тупой. Очень забавно наблюдать, когда тупое думает, что оно хитрое. Иногда человек ведет себя как дебил, когда он влюблен. Но чаще всего человек ведет себя как дебил, когда он дебил,